Германию. Ну а пока Миллер общался с заместителем канцлера Меркель, сама она в Бундестаге выступала с гневными заявлениями в адрес России. Вот только не всех ее слова встретили понимание. Репортаж Михаила Антонова. В Германии конец отопительного сезона. В последние 2 недели средняя температура в Берлине 12,5 градусов. На входе в Бундестаг очередь туристов, идущих заглянуть из-под купола вниз, в зал пленарных заседаний, где в этот момент идет дискуссия про украинский кризис. И Ангела Меркель осторожно нагоняет холода в российско-германские отношения. Если Россия не послушается, будем наказывать в 3 этапа, говорит канцлер, перечисляя все, от визовых ограничений до свертывания экономического сотрудничества, что, конечно, крайняя мера. Но крымский референдум не по Конституции, а Косово, которое Запад оторвал от Сербии по факту принятия им декларации независимости, это совсем другое. Тогда мировое сообщество не предпринимало каких-либо действий, чтобы прекратить этнические чистки Милошевича. Санкции и переговоры оказались неэффективными, поэтому НАТО без мандата ООН пошла на военную интервенцию, потому что переговоры в Совбезе ООН блокировались российской стороной. Еще раз, нельзя сравнивать сегодняшнюю ситуацию в Украине и тогдашние события в Косове. Получается, что для оправдания независимости обязательно должна пролиться кровь, а нежелание дожидаться этого – нарушение международного права. Россия действует с позиции силы. Так в 21 веке нельзя, говорит канцлер под аплодисменты, забывая и про Ирак, и про Ливию. И спасибо министру Штайнмайеру за посредничество в Киеве. Снова хлопают все, кроме фракции левых. Ее лидер Грегор Гизи выступает главным оппонентом Меркель. Меня удивляет, что вы, Меркель, говорите, что подобный референдум противоречит Конституции. Вы уж определитесь, когда она действует, а когда нет. При отставке президента она не действует, а при референдуме она внезапно вновь вступает в силу. Определитесь, поддерживаете ли вы Конституцию целиком или только некоторые ее части. Но еще больше непонимания у левых вызвало утверждение Меркель о том, что власти Германии поддерживают то, что называет себя новым украинским правительством. Госпожа Меркель, вице-премьер, министр обороны, министр сельского хозяйства, министр по охране окружающей среды, генеральный прокурор – все фашисты. Глава Совета Безопасности был основателем фашистской партии «Свобода». Фашисты заняли важные посты в правительстве и доминируют в силовых структурах. Никогда фашисты добровольно не отдавали власть, если им удавалось захватить хотя бы ее часть. И Германия должна была указать на это, опираясь на собственную историю. Все это канцлер слушала с напряженным лицом. Ей не нравится и то, что говорил Гизи, и не улыбается перспектива санкций, на которые Германия идет отчасти за кампанию. Рискуя 30 миллиардами, которые ежегодно приносят немцам торговля с Россией, и 300 тысяч рабочих мест, завязанных также на российский рынок. Не случайно, пока канцлер Меркель сидит в этом зале 2 этажами выше, за закрытыми дверями, ее заместитель вице-канцлер Габриэль обсуждает дела с главой «Газпрома» Алексеем Миллером. С делами порядок. То, что сегодня происходило в Бундестаге, это такой политический иллюзион. Если обращать внимание только на основную сцену, то очень легко обмануться, и кому-то это может доставлять удовольствие. Но для того, чтобы разобраться во всем, необходимо заглядывать за закрытые двери. Михаил Антонов, Александр Коростелев и Андрей Путро. Вести Берлин. Германия.